машинка. Так, силуэт и машинка. Вообще не похоже. Ну а это? Нет. Так. Всем привет, я сейчас буду играть в Конечно, да, это экскаватор. Мне, конечно, тупит. Ну да ладно. Давай угадывать кого рисуем. Это очень просто. Вот силуэт. Давай узнаем, кому он принадлежит. Не подходит. Что это было? Да ладно, пусть. Вот оно. Это самолет. Самолет — воздушный транспорт. Я без рук, без ног. Еще один силуэт. Подбираем транспорт. Простите за посторонние звуки. Нет, конечно. Может, этот? Нет. Давайте зайдем в другую игру, потому что здесь у меня заикается и тупит. Сейчас поставлю на паузу. Для меня это несколько секунд, а для вас Тоже не подходит. 1 секунду. Вот мы уже пришли. А эта машинка и силуэт похожи? Да, это бортовой грузовичок. Так, я сейчас вам покажу мои зверюшки. Подбираем машинку. Зверюшек. Вот. Машинка. Ну, скоро я поменяюсь. И все. Мне попадутся, крупные. Ну, если попадется. Кажется, тоже. Обмен заходим. И желаем меняться. Хотят они или нет. Этой машинки? Нет, конечно. А ну-ка глянь на эту машинку. Мы нашли чей-то. Да ладно. Спортивная машинка. А, никто не хочет. Давайте у нее спросим. Следующий силуэт. И машинка Давайте вот эту вот. вообще не похожа. Ну а это? Давайте ему какие-нибудь дадим. Не жалко что-то его. Сравним силуэт и машинку. Нет, танка дадим. Этих дадим. Ну, не хочет. Ну, очень хотела. Давай, пожалуйста. Блин. За 70. Ну ладно. Давайте так. Спортивная кукла. Ну. Ура. Вот теперь у меня такие. Вот они у меня сколько. Их у меня. Повторки у меня. Ну да ладно. Оденем их. Вот это вот.
Вот надели и пошлите. Нам много идти. Не за 1 минуту, а вам только через несколько. Вот. Ну, конечно, я тут долго шла. Простите за звуки, тут братик мой. Он меня очень быстро собирает. Пошлите на ракету. Меня очень лагает, конечно. А, точно. Забыла сказать. Поставьте лайк, подписывайтесь на канал. Да, подписывайтесь. И я жду 10 секунд, чтобы вы поставили, а то вы пропустите новые видео. Счет 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Кто успел, тот молодец. Мы идем на ракету. Вот мы уже здесь. Здесь яйца. Кто наверху не был, там и говорю. Тут сундуки. Так. Блин, собирать, конечно. Ладно. Вот мы собрали. У нас вот столько серебряных. Не скоро осталось открыть портал. Мы собрали. Большой сундук. Где он? Ладно, нет, так нет. Сейчас покажу, что я могу открыть. Только мне еще осталось чуть-чуть. Вот мы здесь, сейчас покажу. Вот сам хочу поменяться. Вау. Давай меняться. Так. Поменяемся. Походу не хочет.
это не смогу. Пока что. Я сниму вторую часть, как я его открою. Или третью, не знаю. И мы уже заканчиваем это видео. Всем удачи и всем пока.